Вот это, пацаны, клёцики. Смотри, какая штука. Это печень, печень. Правда, я не знаю, какая печень, но вкусно. Просто трында. Это железнодорожный, серый. Черный не берите. Лютое говно. Серый бомба. Что я вам имею сказать? Смотри, какая вкусная. Это клёциковская все, пацаны. Смотри, какой шманделок мне сегодня подогнали. Понятно. Цинус, пацаны. Джиджи Гага. И булки на бок. Вазелиновые булки, понятно. Это ж красота. Кстати, халява. Смотри дальше. Кривяночка, ты посмотри какая. Не разрезанная еще. Еще даже не разрезанная, пацаны. И это колбаса. То еще подумайте что-нибудь не то. Ну, в смысле колбаса. Кривянка. Халява. Отвечаю, пацанчики. Будь со мной. Будь со мной. Сегодня встретил фанатку в Мандарине. А она все время приходит ко мне на стрим, а уже один раз видела меня, побоялась подойти. А сегодня такая: о, вы, прям перед носом вот так выросла у меня, понял? Вы маленькая такая, красивая. А я ей когда-то на стриме сказал: ну, если вы побоялись подойти, значит, вы страшно. Она сегодня подошла такая красивая, хорошая. Приятного всем. Клёциковская, пацаны, надо брать. Всем приятного аппетита, пацанчики.